Значит, был страшный стук в салоне, когда мы ездили. И грешили все на чашку. Но, как видно, чашку открутили, она живая, по идее. И, как выяснилось, впоследствии сняли колесо. И, блядь, батя унес, да? Что, пружина? Пружину он унес. Ладно, фотки будут, все там показано. Пружина обломалась. На один виток. Да, на один виток. Ну, здесь все ясно, сняли. Солдатик откручен. Вот так вот, в общем. Что-то будет сверху видно. Вот и чашка. Есть такая. Есть. Которую дал Вова. Вова дал. Если сравнить. Вовина чашка живее, по-моему. Чем та. Ну, посмотри на ту. Хотя можно все попрыгать преобразователем-то. Видишь? Вот на твою ржавчину просто. Побольше. А что касается резинок. И там тоже живые эти резинки целые. Ну, в общем, так. Она потекшая, видишь, немножко? Что-то... Что есть. Ну, если что, одна чашка есть, по крайней мере. Они различаются левый и правый, они несимметричны. По-моему, там точно такая же, просто развернута она. Видишь по болту? Наоборот. Не идет. Просто, может, знаешь, если вдруг та чашка Там навернется. смотри, как она идет. Видишь? Она, походу, вот этот угол. Вот он. Этот угол. Вот. Ну, значит, не пойдет она туда, наверное. А сюда? Может быть, она тоже так вот пойдет. Тоже здесь, походу, угол тоже просто в другую сторону угол. Тоже так. Хуй его знает. А надо уже смотреть, то есть. Если уже снимать ту чашку, знаешь, смотреть. Ну, в общем, так.